Christmas is coming, the snowflakes will be falling. It's the most wonderful time of year. So hang on. Good morning, people! Сегодня 21 декабря. Я посмотрела 5 минут назад, чтобы не забыть. Сейчас я делаю завтрак, и все утро, сейчас только 9, но я начала с 7 редактировать видео. Я хочу до 11 все это отредактировать, потому что сегодня у нас очень интересный день. Я даже еще свою ночную косичку не сняла и из пижамы не вылезла. Но я решила сделать апдейт, чтобы показать вам, что я на завтрак ем. Я думала покушать кашу, но потом решила съесть бутер с такой, как кусочками курицы, с сырной помазилкой и сыром. Еще, может, листочек салата туда добавлю. Сегодня мы с вами будем выбирать подарки. Сначала я думала друзьям в этом году не дарить подарки, потому что Новый год я проведу в Москве. Но я все же решила самым близким друзьям все-таки что-то небольшое заказать, чтобы вообще с пустыми руками не быть. Я вам позже покажу, какие у меня идеи для подарков. И после того, как я закончу видео, мне надо сходить в банк. И там рядом с банком у нас такой торговый центр, галерея, куда я хочу зайти для того, чтобы всякую подарочную бумагу, вот это вот все купить. Вообще я не любитель заворачивать подарки и так, о, господи, ужас. Я же прям... Паника так. Да, я не любитель запаковывать подарки. И вообще, не знаю, у меня обычно никогда не хватает на это все терпения. Но в этом году я решила, что я попробую. Вдруг мне понравится. Также мне надо будет... Что-то горело. Также мне надо будет прибраться сегодня в своей комнате, так как у меня эти все люстры на кровати разложены. Я уже придумала, куда их запихну, поэтому мне надо сделать место в шкафу. В общем, день уборки моей комнаты сегодня будет офисный, потому что она так завалена. И я достала снизу с Келлера 2 чемодана для того, чтобы уже начать потихонечку запихивать туда подарки. Так как я вообще в этом году как Дед Мороз, я где-то полный, наверное, чемодан подарков, и один чемодан у нас со своим парнем будет на наши вещи. Поэтому мне надо в этот раз быть прям супер минималистичной, потому что очень часто, особенно когда я еду в Москву, я забываю, какие у меня там вещи, привожу столько вещей, знаете, которые я просто потом обратно увожу и думаю, зачем я это туда-сюда таскаю. Поэтому я начну собираться в Москву уже скоро, я планирую даже на днях. В общем, я хочу создать такие мультинаряды, которые друг другу подходят, что я могу и днем, и вечером носить. Но первым шагом будет хотя бы понять, с чем мы работаем и сколько места у меня есть. Вот. Может, мне его подогреть немножко? Да, может, я на 10 секунд его в микроволновку запихну. Да, мама всегда в детстве делала такие, знаете, как бутерброды с сыром, потом она их в микроволновку клала и писала, что бутерброды в микроволновке. И это был один из моих любимых завтраков, потому что сыр, он, знаете, как плавился, но пока он лежал в микроволновке, он уже немножко тверже становился. И это такое, как пицца было. Я еще с кетчупом это все ела. Такой завтрак чемпионов. Так. Микроволновка, она такая... жесткая. Мне кажется, очень неплохо выглядит, когда сыр плавленый. Я с Нового года планирую не есть молочку 1 месяц, поэтому я сейчас как отрываюсь. Пришли редактировать. Итак, я доделала видео, оно уже загружается, я переоделась, я просто оставила одну и ту же худи, но снизу я переоделась. В такое все равно домашнее, но более-менее такое официальное. То есть в этом я, если сверху одену штаны, смогу на улицу быстро выйти. Так, вот, значит, 2 чемодана. Моя миссия сейчас будет собрать все, что я купила своему брату, и все подарки, что мне надо передать. Я вот там это все хранила. Ну и вообще по кровати это все разбросано. И мой план такой, там я место освобождаю, так как эти подарки идут в чемодан. Там тоже у меня, короче, какие-то летние вещи.
экстра полотенце такое. Я это оттуда уберу, и у меня, в общем, вот это вот отсек будет наполнен лампами, потому что эти шкафы и так высоко, я их не особо часто использую. И эти лампы пока еще в келлер рано относить, так как нам надо немножко в келлере прибраться и вообще весь хлам оттуда убрать. У меня там очень много всего такого, что мне вообще не нужно больше. В общем, и там мы хотим сделать такой как шкаф, чтобы там все хранить. Но это такой план, мы уже после Нового года будем делать. Я просто не хочу, чтобы эти лампы у меня так на кровати все это время лежали. И тут тоже я использовала упаковку от новых ламп, чтобы запаковать старые. Это все тоже в Москву поедет. Это подарок моей сестре. Для него мне еще надо будет кое-что докупить. Это тоже поедет в Москву. Это моя подруга заказала. И это подарок маме моего парня. Мы ей выбрали такую шарф и сумку. И он своему папе часы купил. Поэтому для этого мне тоже надо будет подарочную упаковку купить. В общем, эти 3 вещи должны быть запакованы к завтра. Хотела с вами поговорить по поводу подарков. Я обычно всегда была таким человеком, который, знаете, очень-очень какие-то крутые или дорогие подарки дарил. И в ответ... Не то чтобы, знаете, я хочу в ответ получить именно такой же подарок на такую же сумму или что-то такое. Я просто заметила то, что я иногда перебарщиваю с этим. И в этом году я решила подарить подарки именно таким близким друзьям и сделать себе лимит, чтобы просто, как обычно, не переборщить. Так смешно, я начала делать лист, кому я хочу подарить подарки. Я такая написала 4 человек, и потом такая... Это что, все? Мне пришлось полезть в свой WhatsApp переписки, чтобы просто вспомнить, какие у меня еще друзья есть. Короче, мне надо заказать 4 подарка с лимитом на 15 евро и 3 подарка поменьше я куплю с лимитом на 5 евро. Я нашла у себя этот спрей, я его практически доюзала, он у меня вообще, кстати, 3 года выдержал. Я недавно им в гостиной напшикала, ему парень такой: вау, чем это пахнет? И я такая: о, это мой парфюм для дома. И, в общем, моя идея была заказать всем такой, типа, как парфюм для дома и что-то такое съедобное вместе. И так красиво запаковать. И тут начинаю я гуглить, и вы не поверите. Вот этой фирмы ароматы, которые вот так вот пшикать можно в такой упаковке, именно этого вкуса нету. Есть в большой такой пачке, и есть такой, как ароматизатор, парфюмированный с этими стиками. Но именно в таком формате нет. И я такая: ну вот почему? Из всех вкусов, причем, что у них, знаете, сколько там вкусов? Где-то штук 10. Но я решила, тем не менее, так как вообще у этой фирмы приятные ароматы, я выбрала все, что было на скидках. О, где это все? Я уже выбрала 3 таких парфюма разных вкусов. Они стоят по 10 евро. Я не знаю, это, конечно, как кота в мешке покупать, но я по названию ориентируюсь. Обычно у меня с этим неплохо. В общем, также я получила на этом сайте 5% скидку, потому что я просто, знаете, когда на него заходишь, и там говорит: о, на первый заказ у вас скидка. Поэтому я подумала, я сейчас просто на нем посижу после того, как я все это закончу вечером. В общем, в этом году я решила всем подарить парфюм для дома и к этому что-нибудь съедобное или что-нибудь из бьюти. Я это все красиво запакую и подготовлю, чтобы когда я после Москвы вернусь, когда я буду с друзьями встречаться, чтобы у меня уже все это было готово. С подарками в этом году мы разобрались. Сейчас я пойду перекушу, прежде чем я начну разбирать комнату. И к концу дня у меня цель разобрать офис, для того, чтобы здесь выглядело все чисто, убрать все с кровати, прибрать стол. И я хочу, чтобы один чемодан уже был забит всеми подарками, чтобы они были упакованы, для того, чтобы просто понять, сколько у меня на мои личные вещи места осталось в чемодане. Вот. Мне под такие вот реалити, как Кардашьян или вот Real Housewives, мне так нравится разбираться под них, потому что вы можете в любой момент уйти в другую комнату, знаете, что-то там сделать. То есть вы не пропустите ничего такого грандиозного. Конечно, если начинается какая-то срачка, я начинаю там кричать громко. Я помню, я как-то в другую комнату побежала. Мне просто надо было проверить обстановку, что там они кричат. Окей, возможно, это не так аппетитно выглядит, но это безумно вкусно. Я сделала себе такой как салат из вчерашних ингредиентов. У нас осталось очень немного хлеба. Это вот этот гурус и салатные листья с майонезом и кунжутным маслом. Я так все вместе смешала это все. Очень вкусно пахнет. She's
said that she hate me, I hate me too. I can always tell when you're lying, girl, you're see-through. All these miles away, yeah, I just wanna see you. Baby, give me good face, she hit me like seafood. Remember when I saw you, hi, it's nice to meet you. Know my old girl salty, she just wanna be you. I'm a dog, no Maltese, I don't wanna leave you. Once you're right here, I just do when I'm in streets, you know. Cause I've been a douchebag before, baby girl, I don't wanna repeat. She just won't please me, she look in my eyes, told me why are you bleeding? And I don't even know how to answer. I take these drugs to my bladder. She says she noticed a pattern, she say I look gorgeous, I tell her I'm flattered. But I hate my reflection, when I look at you all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just wanna feel better. Hate my reflection, when I look at you all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just hope. Так, я прибрала уже все в комнате, убрала все люстры и выложила сюда подарки. Я пока еще не начала упаковывать, потому что я сейчас хочу сходить в банк и сделать все эти дела, так как у меня в 5 психолог, и после психолога, не знаю, будет уже темно, я хочу сегодня прогуляться, когда еще светло на улице. После этого я приду домой, и тогда это уже все доделаю. У меня еще столько стирки накопилось, мне надо будет стирку сделать. И, в принципе, на сегодня все. В какой-то момент я так лень немножко было идти, я такая, ну, в принципе, у меня завтра еще есть время. Но потом я себя заставила, и тоже воздухом подышать. Полезно. Я так в легкую собралась, без всяких своих слоев сегодня, потому что у меня длинная куртка, поэтому я осталась только в леггинсах. Да, я полностью застегну. Так. Немножко парфюмчика. Ой, я. Наушники. Маска. Денежки. Помада. И перчатки. Я готова. И я взяла с собой такую сумочку, чтобы все туда положить. Итак, я закончила свою сессию с психологом. Я каждый раз после нашей сессии чувствую себя такой спокойной. И мы разговаривали про цели на следующий год, как их правильно ставить, что я вообще себе желаю. В общем, это наша была последняя сессия в этом году. Я сделала столько записей, поэтому в ближайшие дни я сяду и сделаю все, что я там себе напланировала. И мудборд мне надо будет сделать обязательно на следующей неделе, прежде чем я пойду в Москву. Также до моей сессии я заказала все эти спреи для комнаты. Я решила заказать 6 штук на всякий случай. Естественно, 2, наверное, какие-нибудь себе оставлю. А 4 останутся на подарок. Последнее, что мне осталось на сегодня, это упаковать эти вещи. Я не смогла зайти в этот торговый центр, галерея, потому что я не взяла свой ковид-пас. У нас теперь в Германии это 2G+. Это значит, что... А что это значит? Если это не супермаркет или не хозяйственный, тогда вам надо иметь подтверждение о том, что либо вы вакцинированы, либо вы переболели. Поэтому я купила эту бумагу в супермаркете. Кстати, по цене нормально было 2,50. Один рулон такой стоил. Решила взять такой обычный принт с простыми цветами, не кричащими. I'm so depressed and I don't know the reason, just wanna feel better. Hate my reflection, when I look at you all I see is perfection. I'm so depressed and I don't know the reason, just hope I feel better. Don't know the reason, just hope I feel better. I just hope I feel better. Я хочу, знаете, такую штуку купить, как мишуру, а такую бумагу тоненькую, и ее внутрь пакета так красиво набить, и туда положить конфетку и этот спрей. Вот. Но это я закажу уже на Амазоне после Нового года, когда я вернусь с Москвы. Говоря о Москве. Я все это разложу по чемоданам, включу Кардашьяна, так что быть, почему бы и нет. Hear the sleigh bells, it's Christmas
mistletoe. They're decorating the Christmas tree with a star up top for you and me. Can you hear the sleigh bells? It's Christmas time. Вы не поверите, что мне сейчас пришло. В общем, я очень-очень долго хотела эту вещь, где-то года 3, наверное, уже. И я увидела ее на скидках, мне дали 25% купон на Асосе. И когда я это увидела, я такая, все, пришло время. Это мини-холодильник для всех моих бьюти-масочек и девайсов и так далее. Мы с моим парнем долго дебатировали, он не хотел его, потому что говорил, что он будет очень много звуков издавать. И до этого я рассматривала какие-то дорогие варианты, где там по 300, по 600 евро он стоил. А этот стоил всего 52. И еще минус 25% это скидка. Вау! Это именно то, что я себе представляла. О, господи, он такой милый. Какие цветочек. О, боже. Это как какой-то, знаете, из игрушечного домика такой. В общем, сюда я хочу положить свои эти всякие роллеры, и сюда свои масочки, и айпадчи, которые надо в холоде держать. Но я думаю, я буду по ночам его выключать. Сейчас посмотрим, насколько он громкий. Я освобожу вот здесь это место. У меня тут таблетки так глупо лежат. Мне надо найти им новый домик. Я пока их сюда положу. Так. Такой, таблетки нафиг, мой мини-холодильничек. О боже, он идеально выглядит. Он просто идеальный. Я даже не знаю. Сейчас я все сначала уберу. Сюда мне надо еще салфетки купить. У меня она стоит уже без дела где-то месяц без салфеток. Я все время забываю. Так. Мне просто нравится колонка, потому что даже если не использована, она выглядит очень ретро. Может быть... Кажется почему-то, что он все-таки в этом углу как-то лучше выглядит. И колонка должна обязательно тогда все-таки тут стоять, чтобы закрывать. Не, так красиво, так оставим. Теперь эту штучку сюда. Свечки. Моя штучка для прыщиков. И не знаю, может это все-таки тут оставить. Не, я вообще ее уберу. Да, и можно сейчас немножко все так расставить, чтобы подальше друг от друга стояло. Вот так вот. Или вот так вот оставить. Нет. Так. И на сегодня все. Сейчас я подключу холодильник, набью все свои туда бьюти штучки. Хочу сделать масочку. И буду ждать, пока придет мой парень. Может, немножко почитаю книгу или просто буду смотреть дальше Кардашьянов. I had it all figured out. Knew which road I would go down. Thought I could do it all on my own. But then you came around. Я все утро редактировала видео, и после этого сходила помылась, так как вечером мы идем к родителям моего парня, и мне надо быть свеженькой. Я еще сегодня хочу сделать масочку перед тем, как я пойду. Я пока еще не знаю, что я одета. Я вам покажу перед выходом свой наряд. Мне сейчас осталось только запаковать подарки. Потом я заказала суши. Мне лень было готовить. Вообще у меня в холодильнике нет ничего, что можно приготовить на одного. Все только на два. Так что я решила заказать, чтобы себе жизнь упростить. С подарками. Вчера мой парень пришел вечером, такой говорит, давай сейчас их запакуем. И я такая, нет, алло, после 8 я ничего не делаю. И я ему сказала, нет, я сама завтра это сделаю. И он мне задал такой вопрос, он такой, а ты вообще умеешь подарки запаковывать? И я такая, в этом не может быть ничего сложного, правда? Но тем не менее я решила все-таки сегодня посмотреть 2-3 видео, где покажут примерно, как это все запаковывать. Поэтому после того, как я поем, я не могу на голодный желудок такие важные дела делать. Поэтому я пока это отложу. Я вам засниму этот процесс. Надеюсь, с первого раза у меня все получится. И сейчас мы с вами откроем календарь. Если честно, я просто в шоке. Вчера, значит, открываю я эту ячейку. И угадайте, что мне вообще там выпало. Овсянка. Обычная такая овсянка, которая, извините, в хозяйственном или в супермаркете стоит 1 евро. Зачем мне это ее био-овсянка? Я не понимаю, что это за прикол какой-то.
Она еще стоит, знаете, так дешево, и ты такой, блин, ты мне еще гречки туда, не знаю, мешочек положила. The fuck? Мы с моей сестрой пришли, короче, к заключению, что мы в шоке. Мне мой парень, когда это увидел эту овсянку, он мне сказал, напиши ей имейл вообще, что, ну, что это типа как за развод, потому что это все стоило 54 евро или даже 64. Я и цены. Это календарь, это просто какая-то шутка. Если честно, я даже вообще в помылке так немножко потеряла веру, и мне она, в принципе, никогда так особо сильно не нравилась, и сейчас мне она вообще больше не нравится. Вот. Это кокосовые чипсы. Она мне уже туда запекнула 3 разные пачки со всякими кокосовыми изделиями. Вот так швид попробую, просто потому что я очень голодная. Пахнет, кстати, неплохо. Ой, так солнышко сейчас светит. Боже, какое же оно яркое. Так, сначала чипсы, потом солнце. Вот это очень вкусно. Боже, какая это красота. Боже, так тепло. Эта штука даже, она теплая, нагретая солнцем. Все хорошо, я все проверила. It's December 2nd. The snow begins to fall. Babe, I'm getting ready. We're gonna have a ball. So, babe, let's hang our stockings and put those presents beneath the tree. 'Cause, baby, it's that time of year again. Christmas is here. It's time for celebrations. The holidays have come. Why not grab another drink, give that guy a cheeky wink? You know it's time to have some fun. We'll get the champagne flowing and toast away another year. 'Cause, baby, it's that time of year again. Christmas is here. Come on, baby, let's raise our glasses, because Christmas time is here. It's time for singing and dancing. Baby, let's spread a little Christmas cheer. We'll sing the same old songs. Mariah will reappear. And when this comes to an Is coming, the snowflakes will be falling. It's the most wonderful time of year.